Еще, так сказать, есть небольшое животноводство. 200 голов крупного рогатого скота. И так, и вокруг, так, и в свине для хозяйственных нужд. От 50 до 100. Потому что так позволяет. И, в принципе, оно и на сегодняшний день конкурировать с э, колосом нет смысла непосредственно на этой территории, значит, ну, в двух словах, что мы, чем мы подошли к весеннему полевой, ну, к нынешнему аграрному году, так сказать, 2013 года. Сзади у нас никаких проблем таких нету, да. Пока что ежемесячно выплачивалась и заработная плата, и перед государством все расчеты есть. Единственный долг это то, что мы реструктуризировали кредит. А, тот комбайн, который вы видели человек, два, на сегодняшний человек. день, тут 12 человек, да, без сторожей. Так, всего ну, 6 механизаторов, ну, всего 12 с руководителем. Поэтому... Но ну, вместе с тем я скажу, что и эти иногда не загружены работой, если учитывать, что мы не возим навозы, не сеем сахарную свеклу, где надо было очень много трудовой силы. Поэтому э, хорошо как есть. Да? В двух словах, чем мы подошли вот сейчас, что вы увидите. Да? Я не знаю, что, наверное, бросили жребий и попала на наше хозяйство. Что мне показать? Центр предлагает сохранить, то, что Дмитриевич подчеркнул. Наверное, надо уже развивать, потому что 4,20 молоко на сегодняшний день, я думаю, что в любом случае молоко убыточно быть не может. Это и рабочие места. Ну, я понимаю условия сегодняшние, но, во всяком случае, я считаю, что... Я от, хотя я не инженер, вы техник, но я сумею вас убедить, что надо развивать животноводство. Вот эти моменты. Я имею в виду, почему не в Суворове. Мы проводили и в Авроре два года назад. Очень сложно с кормами. Я слыхал, что по району такая же картина. Да? На сегодняшний день еще один месяц практически остался. И так уже распределили по дням, что уже и солома там в ход пошла. Слава Богу, хорошая Солома еще в прошлый год. Да? И все, потому что э, ну, э, вы знаете, какой год был, мы посеяли. Поздно кукуруза носилась, и она попала в ту же когда уже дотянулась.